Стихотворение на конкурс дети читают стихи. Помыткина Даша. Поет зима у Гэт. Написал Сергей Есенин. Поет зима, аукает, мохнатый лес баюкает, с дозвоном сосняка, кругом с тоской глубокую, плывут в страну далекую, седые облака, а по двору метелица, ковром шелковым стелится, но больно холодна. Воробушки игривые, как детки сиротливые, прижались у окна. А зябли пташки малые, голодные, усталые, и жмутся поплотней. А вьюга с ревом бешеным стучит по ставням свешенным, и злится все сильней. И дремлют пташки нежные под эти вихри снежные у мерзлого окна. И снится им прекрасная, в улыбках солнце ясное, красавица весна.